Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я вам хотел рассказать, как сделать новогодний камин своими руками. Вот такой вот камин у нас получился. Расскажу, как его я сделал, какие материалы использовал, сколько денежек потратил. Видео займет недолго, советую посмотреть до конца. В конце еще несколько новогодних изделий я покажу, как сделать. Смотрите. В первую очередь, да, что самое главное я использовал? Я использовал вот такие вот панели ПВХ. Вот. Панель ПВХ покупал я в магазине Leroy Merlin, стоит 145 рублей. В принципе, во всех строительных магазинах она продается. Разные абсолютно можно. Можно такой, можно под кирпич, можно под что угодно сделать камин. Есть вариантов много. Так, из чего делал я сверху, вот смотрите, дощечки. Это просто дощечки, покрашенные дощечки, крышечка и подставочка, тоже две дощечки. Вот. Из чего сделано самого основания корпуса? Это, смотрите, это просто несколько коробочек, в данном случае это вот 5 вот таких вот коробок. Одна сверху и 2 здесь, 2 слева, 2 справа. Как я их закреплял? Закреплял их также другими вот такими же коробочками. Вот как видите, вот он. Вот изгиб, точнее коробка одна заканчивается, другая начинается. Я и соединил их с помощью вот изгиба такой же коробочки. Коробочки можно взять в любом магазине, но надо, чтобы они были одинаковые. Так. Стянул я коробочки, основательно нужно было их стянуть, стянул я их скотчем. Делал я это один, тут не надо помощников, легко, в принципе, все делается. Как я крепил панели? Панели, смотрите, посажены у нас на клей. Разные клеи использовались, чуть дальше я вам расскажу, какой лучше. Смотрите. Панели просто мы сгибаем, главное их согнуть очень основательно. И сначала надо согнуть, потом уже клеить, потому что иначе у нас не получится согнуть уже на месте. Снизу тоже приклеена панель. Так, эти дощечки просто лежат, видите, там коробка. Пока это еще не приклеено. Надо зафиксировать. Так, чем клеил? Смотрите. Вот скотч. В принципе, потратил меньше половины скотча. Клеил разными клеями. Пробовал. Вот, вот таких я использовал 4 штуки. Вот у меня ушло. 4000, 4 штуки. Вот таких жидкие гвозди. Стоят они 59 рублей. Чем он хорош? Ну, не конкретно этот, но любой другой, любые другие жидкие гвозди. Чем они хороши? Тем, что стыки белые, сам клей тоже белый, и его не видно, когда он чуть-чуть вылазит где-то, его незаметно. Пробовал вот такие клеи обычные, но у них вот этот желтый, его видно очень. И как бы тут всего 30 мл, он быстро закончился. Этот такой, он более светлый гель, клей момент, тоже в принципе неплохо. Ну, лучше таким вот белым, лучше сразу купить большую упаковочку. Мне вот пришлось, вот я потратил здесь немножко этого. И вот таких вот у меня ушло 4 штучки. Точнее, 3. Вот это вот. 3 закончилось. И вот 4-й этот. И этого немножечко. Осталось еще обрезков целая гора. Так. Смотрите, каждую неделю я буду выкладывать новое видео, где я буду выкладывать новые новогодние украшения, декоры. В следующем я расскажу, как сделать вот такую вот звезду, из чего сделал, какие материалы использовал. Все достаточно просто делается быстро, ну и самое главное, не затратно и лучше, чем любая фотостудия. Все, подписывайтесь, ждем новое видео.
Всем удачи и хорошего Нового года. До встречи.